Всем привет! Вы на канале Кот Сумасброд. Но главный герой в этом видео далеко не я, а мой сын Алекс. Всем привет! Это я, Алекс. Мы сегодня покажем, как мы отдыхаем. Я первый раз снимаю видео, и я захотел бы, чтобы вы поставили лайк на это видео и подписались на канал. Там ссылочка в описании есть. Так. Мы только пришли. Мы только разложили тут все. Сейчас полежим мы. Нет, что-то. Ну что, ребята, сделать? Я знаю! Я вам кое-что покажу, очень крутой прикольчик. Очень круто! Это только начали делать в Болгарии, но уже почти доделали. Это доделают там 3-2 дня. И смотрите, вот тут бар строят новый. Ну вот море. А вот там вот мы гуляли. Вот вся Болгария. Ну не все. Скоро мы полетим обратно в Москву. И в Москве просто жопа. Пробки каждый день. День. Кстати, вот когда мы на тот поплавок смотрели, думали, что дядя такой. Вообще-то это поплавок. Лысый дядя такой. И правда, будто он плыл вот так вот.